Всем привет! Мы нарушаем режим самоизоляции и отправились на дачу. Здесь очень-очень-очень тепло. Мы все сняли сегодня, какое-нибудь 8 апреля. И мы уже без шапок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да, Вика? И мы читаем под соснами и слушаем песенки птичек. Теперь не нужно вывозить мусор, можно его сжигать. Я вот тут мела свои горы мусора, мела, и вдруг обнаружила цветок. Я думаю, может быть, это вообще подснежник, только подснежники белые, но здесь листики точно такие же, как у подснежника, но он голубой. Вот такое чудо. Настоящее, растет. Чуть не зацепила граблями. Я очень обожаю подснежники. Ты обожаешь подснежники синие? У нас тут солнце, жарко. В городе все в куртках. С ветром не пускают тебя к подснежнику. Где подснежник? Вот там дальше за граблями, но туда лучше не ходите. А почему? Ну, потому что вы его затопчете. У нас тут немножко получилось пожечь костер, пока был сильный ветер. Теперь можно не вывозить мусор моими мешками любимыми. Это шутка. Мне надоело вывозить мусор. А вот у нас тут получилось пожечь эти листья. И немножко еще прибрать. Мы сегодня перебрались на другой стол, без клеенки. И совсем по походному тут. Ох ты! Нет, в рот уже нельзя. По походному тут жуем. Жуем мы сегодня фрукты всевозможные и гречку в контейнере. Детки пили соки. Включила камеру, ребенок тут же упал, но тут же встал. Да, ты встала уже, молодец. Мы провели тут целый день, 6 часов. Отличная новость. После того, как мы выпили соки, мы кинули в коробочки в костер. И оказалось, что тетрапаки горят. Я очень рада, потому что пункты приема раздельного мусора закрыты зачем-то до 30 декабря. Видимо, они не дадут нам заразиться гриппом. Я уже не знаю, что могут закрыть наше чудесное руководство. Неизвестно зачем. Вот, но у кого есть возможность дачи или что-то, весь мягкий полиэтилен горит, все тетрапаки горят, и я не думаю, что продукты сожжения в таких малых количествах, то есть тетрапаки сгорели за минуту, нам вреда не принесут. Так что можно не дожидаться открытия пунктов приема раздельного мусора, а можно все радостно утилизировать с помощью костра у себя на участке. У кого он есть, вот так тут круто. Ну, дом не крутой, но тем не менее он есть. Мы надышались воздухом. Вот тут мы сидели. Вы видите продукты нашей жизнедеятельности. Вот наш костер.
Сейчас мы его закопаем, потому что он все время начинает разгораться. А, ты уже закапываешь, я вижу. Молодец. Закопаем. Когда ветер сильнее, то он прямо пытается разгореться. Даже сейчас я слышу звуки. Какое АА, Вика? Ты уже в колготках. У нас тяжелый период. Всем спасибо за просмотры. Всем хорошего настроения, теплой весны. Всех люблю, всех целую. Пока-пока. Кат, кусочек со стороны подъезда к городу от Выборгского шоссе, если смотреть к Энгельса. Кусок КАДа перекрыт с целью его улучшения, и это будет на все лето. То есть все машинки едут по половине дороги. О, там велосипедисты справа, им повезло. А между тем дети уснули. У меня началось личное время. Та-та-та. Можно отдыхать. Наслаждаться пробкой, например. Да, хотела все время поговорить про вирус этот. Я уже выпустила 2 ролика, но в одном только я немножечко свое отношение выразила. Вроде, может быть, даже не выразила. В общем, я хочу сказать, что мне кажется, что ситуация немножко раздута. И что если посмотреть, например, статистику болезней и смертности по СПИДу, по туберкулезу, по гепатиту, то цифры вас, поверьте, очень шокируют. По СПИДу в Ленобласти ситуация близкая к эпидемиологической. По гепатиту, по коре у нас очень высокая смертность. Никто об этом не заботится, и с каждым годом эта смертность растет. От вирусной пневмонии огромное количество людей умирает ежегодно во время гриппа. Девочки, мальчики, посмотрите, погуглите статистику, цифры не намного изменились. То есть в той же Италии, в которой говорят о высокой смертности, смертность не стала выше, чем в прошлые годы. Просто стали считать умерших, у которых выявлен вирус, стали их по статистике причислять к умершими от этого вируса, хотя при этом многие пожилые люди умерли от своих болезней одновременно, от вируса и от болезней. И так принялись считать в Италии, что это будут отнесены люди к смертям от вируса. Уже были статьи и заявления насчет этого, что Италия немного неправильно считает. Поэтому цифры безумные. Но мы не должны пугаться этих цифр, девочки, мальчики. Посмотрите статистику смертей в прошлом году. В Италии не изменились цифры. У них очень пожилое население. У них такие цифры обычно. У нас подсчитывают каждого заболевшего сейчас вирусом, каждого 100-го, каждого 1000-го. Но ведь каждый год болеют гриппом другим. И да, понятно, что здесь вирус распространяется быстрее из-за того, что очень длинный инкубационный период. Я ничего нового не скажу, я вам скажу только то, что я слушала, чтобы попытаться выяснить ситуацию на самом деле. К чему все эти перекрытые границы, города, районы, мне на самом деле не очень понятно. Да, вирус действительно более... Там есть специальный термин, который обозначает заражаемость. То есть он из-за своего длинного инкубационного периода гораздо более переносимый к другим, от одного человека к другому, чем обычный грипп. Но он не намного тяжелее. То есть многие люди перенесут его, даже не узнав об этом. У кого-то потечет нос, и вы подумаете, что это насморк. У кого-то поболит горло, а кто-то действительно перенесет его в состоянии средней тяжести и тяжелой. Но общие цифры такие же, как и всегда.
раздуто, действительно раздута шумиха. Я считаю, что журналисты стараются, а кто-то и неосознанно старается раздуть эту панику. И мне кажется, что под эту волну действительно появившегося, ну, он не появился, этот вирус появился в 50-х годах, просто сейчас вспышка, да, под вот эту вот волну сейчас делаются какие-то дела, о которых мы узнаем только тогда, когда наши дети и внуки попадут в школу, и об этом напечатают учебники по истории. Сейчас мы ничего не узнаем. Кому-то нужно, чтобы население сейчас находилось в крайне напряженном состоянии. Кому-то нужно, чтобы люди боялись, кому-то нужно, чтобы упал малый бизнес, все ИП, господи, забыла, как расшифровывается ИП, вот так вот отдохнула на природе. Индивидуальные предприниматели потерпят сейчас огромные убытки. Аренда не становится ниже за последние месяцы. Индивидуальные предприниматели платят аренду, их закрыли, их работу закрыли. И очень непонятная ситуация на самом деле. То есть малый бизнес рухнет, люди многие останутся без работы, населению разрешено покупать днем алкоголь, и пивные точки на Парнасе не закрыты совершенно официально. Это точки без столиков, где берут соленую рыбку и пиво и выносят с собой на улицу. Я вижу, что на Парнасе очень много днем стали пить прямо на улице, собираясь по 2-3 человека. То есть люди остались без работы, им нельзя якобы выходить из дома, кто-то действительно это соблюдает и не выходит. И что остается вот делать, да? Кто-то, конечно, читает книги, а те, у кого была какая-то небольшая склонность, конечно, они начнут употреблять алкоголь. То есть что сейчас произойдет с населением? Ну, ничего хорошего с ним не произойдет. Кому-то это нужно. Поэтому я считаю, что вот это паническое состояние, у кого-то оно не паническое, у кого-то оно просто нервное, у кого-то психозы, у кого-то напряжение, а кто-то умеет себя держать в руках, и отдадим мы им должное. Люди стараются на семье это не выплескивать. Я лично знаю таких людей, поэтому вот это нервное напряжение, оно кому-то нужно, давайте не поддадимся, да, вот у меня такая вот идея, призвать вас сохранять спокойствие, потому что от нашего неспокойствия пострадаем только мы, от нашего неспокойствия пострадают наши дети. Давайте в условиях вот этой самоизоляции какой-то непонятной посмотрим хорошие фильмы, посмотрим, если вам дети не дают, веселые детские старые фильмы, почитаем какие-то хорошие книги, займемся спортом в условиях балкона, квартиры и так далее. Выучим новые навыки, выучим новые какие-то упражнения и так далее. То есть я действительно призываю вас не обращать внимания на эту ситуацию, при этом соблюдать закон. Мы сегодня выехали на дачу, потому что мы ни с кем не будем контактировать во время передвижения, мы не посетим общественный транспорт, никому не перенесем вирус, так как на даче мы не контактируем ни с кем. То есть это от дома до дома, от двери до двери. Пока это возможно, пока это недалеко, можно пользоваться случаем. Во всем остальном лучше не обращать внимания, перестроить свою жизнь ненадолго, сократить расходы, меньше жрать, и всем будет хорошо. То есть мы какие-то дела дома поделаем, может кто-то затеет ремонт, сделает, кто-то что-то починит, кто-то что-то вышьет, нарисует и так далее. Давайте постараемся абстрагироваться. Политическая ситуация – это политическая ситуация. То, что мы сейчас вот войдем прямо в автобус, в лифт и сразу заразимся, ну, как бы я вот сомневаюсь, честное слово. Вот теперь спасибо, всем пока, всех люблю, всех целую, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, сохраняйте спокойствие. Пока.